Квартира здесь у нас 50 квадратных метров. Возвели перегородки, сделали механизированную штукатурку стен. Стены делали без глянцевания. Вот такие стены получаются без глянцевания. Здесь было такое техническое задание. Наверху, как всегда, оставлен демпферный зазор. Оконные откосы мы не штукатурили. Работы выполнялись в соответствии с проектом. Все размеры сошлись. Срок выполнения работ, монтаж перегородок и механизированной штукатурки стен 6 рабочих дней.